Ребят, всем привет, с вами Мистер Снэк, и сегодня я покажу, как сделать мини-каминчик. Очень удобный, версия 0.14.0, Build 3. Ну что ж, начинаем. Это моя все вместе и баня, и, конечно же, заходим. А вот тут я забыл вот как раз рычаг поставить. Сейчас, ребят, подождите, пожалуйста. Так. Ладно, все равно. Потом. Вот, у нас каминчик, вот так выглядит каминчик. И вот так у нас зажигается. Если вы зайдете, тут лежит огниво. Ну, зажигалка. Ну, поскольку у меня есть тут сундучок. Ой, у нас это ломается. Поскольку у меня есть тут сундучок, я положил сюда блоки и решетку. Все, что нужно для этого. Вот, смотрите. Так, я делаем. Нажимаем. И у нас загорается. Потому что из раздатчика как бы зажигается огниво и вот тут сам блок вот так. Ну что, приступаем к постройке. Выберите какое-нибудь плоское удобное местечко. Потом нам понадобится... Я уже сделаю побольше. Так. Берем раздатчик. Рычаг. Красную пыль. И зажигалку. Все, что нужно делать, берете вот так, ставите. Потом проводите красную пыль. Сейчас, ребят. Да, все работает. Заходим в одну, потом даем зажигалку. Берем еще зажигалку. Ставим ко второму. Берем еще зажигалку. Ставим к третьему. Вот. Нажимаем. Нет, видимо, надо так делать только. В следующем видео я вам покажу, как это сделать. А так получается, вот, в принципе, вот так вот горит. Вот. Так выглядит. Вы окружите, чтобы... Смотрите. Так, тут я не горю. Нет, горю. Вот так чуть-чуть. А вы попытайтесь окружить ее, ну, как у меня, решеткой. Вот решетка. Так. Так. Чтобы где зажигалось, ну, можно было поставить блок. Вот так, например, блок поставить, если загорится там. А так вы нажимаете, и у вас загорается. Так. Ну что ж, ребят, если вам понравилось это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока.